Рафіка Рустамова. Це майстер з Куп'янська. Тут є його робота Куп'янський Бабак. Рафік подорожує з цим бобаком. не хочу говорити, що це зробиться з Куп'янськом. Але все буде добре, буде Україна і Куп'янський бабак повернеться додому. До і так, я вам представляю Рафіка Ростанова. Він сам розповість, з чим він працює, над чим він працює і как він дійшов до життя такого. Добрый день. Я уже как бы что я с Купинского, с мастеров Купинщины. Работаю в разных направлениях. Начинаю как мастер декоративного прикладного искусства. Я пробовал себя раз, в разных Работал и с глиной, и с гипсом, и с металлом, и с бумагой, с деревом, со шпоном. Во всех этих направлениях работал. Более позже туда уже перешел на глину. Вы на, все помните, был период бума, когда все квартиры делали, начал делать формы. Вот. Этот бум прошел, а у меня это все осталось. Я перешел делать скульптуры, Поделки более такие творческие. Вот. Людям очень нравилось, поэтому я этим занимался туда позже уже, потом я перешел в другое направление, начал работать с глиной. Пригласили проводить мастер-классы. Начального круга не было, все эти работы делались вручную. Так что можно выкатывать эти все вещи, можно даже руками делать. Ну и, когда идешь уже в ты начинаешь более сложные работы делать. А уже вот с 2017 -го года, да, 16 я первый раз увидел в интернете сделанное работу мастер польского мастера светильники. Я был так поражен, что это такие необычные вещи, даже не думал, что это, меня это затянет. Убег с этим делом, купил материал, инструменты и начал пробовать себя в, это, в этом направлении. Начал с лагинария светильники. Для начала просто купил семинар выписал в интернете, посадил, и они, на ну, мое удивление, выросли. выросли и выросли хорошего качества. Вот такие вещи растут на огороде. Можно посадить и выросли. Учитывая, что сейчас у нас очень сложно в Купинске, мне пришлось выехать сначала в Красноград, потом сюда в Харьков. И я сажал. И в Краснограде вырастил в вебинаре. И теперь уже в этом году и в Харькове выращиваю. Будем собирать урожай. Эти работы можно не только вырезать, как это я делаю, можно и расписывать. Поэтому проживание можно пробовать в разных направлениях себя. По росписи и по резьбе, по, USB, по Откуда берется идея? Да, просто вот беру в руки, еще не знаю, что буду делать, начинаю смотреть и начинаю наносить на нее рисунок, и беру бумажку машинки сразу режу. Вот уже обратного хода нет. И пошло, и пошло, и пошло. Получается работа. Вот, например, вот эта идея у меня была сделать работу дерева. Он решил за три грации, начал рисовать девушек. Постепенно пошла такая работа, а в конце, чтобы ее вскрыть, Подумал, такой вещь, и можно открывать, заменить лампочку и опять закрыть. Все, она готова. Ну, уделяю работам очень много времени. Буквально уже день, два, три не получится сделать работу. Это как минимум надо неделю, две, а на сложные работы и до месяца, чтобы сделать одну вот такую работу. Поэтому, если есть какие вопросы, спрашивайте, расскажу. Вот это приклад и расписной, так, вот я проверю, что у нас расписные. Вот это, это? Да. Да, это просто вообще в интерьер надо смотреть, какие работы. Когда цветная, она не в каждый интерьер подходит. Поэтому используют, стараются в один цвет. Но по желанию можно сделать какую-то тональность. Можно делать и люстры, и бра, и настольные. Направлений ну, очень много. Кстати, еще, еще одно направление, это приезжают емкости, вот, оформляешь, да, вот такая получилась работа. Это под сыпучие. можно сделать под жидкости, использовать было что угодно. Что самое ценное, если вам показать внутри вагинария, она внутри имеет такую пленку, сейчас я ее немного очищаю, вот, она работает как термос, если в нее наливаешь горячая, она все держит. Если холодную, холодная, долго не прокисает, не хранили молоко и все. Эти лагинары уже тысячелетия назад, уже очень давно в подыходе. Я даже когда-то фильм смотрю, думаю, какие-то там папуасы, а у них лагинары вот эти срезанные, пиалы, они там с них пьют. Вот. очень давно их использовали в природе. Мы ненавидим украинскую область назвал, бо наши на поляще древние ходили с этими кувшинами. Сцеп. Сейчас я найду, как она... в общем, эти растения висит. росли э, в южных... Э, там, где очень тепло. А я не знаю, наверное, климат поменялся у нас. Вот сейчас у нас что-то, климат у нас теплый стал, что в нашем климате тоже начали расти А скажите, она вообще съедобная, Лагинария? Съедобная? Да, кстати, самое интересное, это же уже в интернете, когда я ее посадил, она вот завязалась, такой огурчик небольшой, если показать фотографии, они растут вот как тыква обычная, зелененькая. Uh -huh. И она съедобна, ее срезаешь, как кабачки можно точно так же обжаривать, очень полезные, очень вкусные. Ну, а потом, какой-то вот период, они начинают, у них дырки, какие-то вещества работаются, все, дальше уже нельзя их есть, они начинают твердеть, и все, и превращаются в дерево. Вот все берешь, она деревянная, а в какой вот стадии она должна быть, чтобы, ну, была, ну, чтобы она вот так вот высохла, одеревенела, и как, как ее сушить? Это одногодичное растение, его сажаешь как можно раньше весной, как только она покоит, и до поздней осенью. Осенью их срываешь, высушиваешь. Так а она вот... должна быть зрелой для того, чтобы... Она должна вызреть, да. Цель какая, чтобы набралась. Толщину. Mm -hmm. У нее такое интересное, если бы ее показать, как она выглядит внутри. Вот, вот у нас структура такая, перепоночки такие, они как бумага. Вот, И вот эти перепоночки постепенно к стеночкам и, и наращиваются, наращиваются, наращиваются. И если она вот, сорвать уже незрелую, не она будет очень тоненькая. Это как яйцо, там, mm -hmm. тоненькое возьмешь и раскажешь ее. А когда она нарастает, нарастает. И все, когда она вызрела, ты ее срезаешь. Она высыпает, ты ее начинаешь что-то вот А ]ydoutions. где Кипятές вы ее пищевые. сушите? Ну, где, где ее можно, а, ну, можно вот дома сушить? Просто а, поставить э, на полочку? Ну, под навесом каким-то где-то. Главное высушить, чтобы она на, на, на проветриванном месте. Она подсыхает, ты ее потом кипятком отдаешь, э, счищаешь эту верхнюю пленку. Получается, сначала она была зеленая, пятнистая, они разные бывают. Кстати, форм очень много. Начиная от куриного яйца, такого маленького, и заканчивая... Ну, огромными такими если в интернете видел вот я сажал кстати у меня выросла но она не вызрела зимой она у меня пропала просто не, не смог высушить очень большую посадил вот. ну буду пробовать еще такое интересное что можно очень много за него рассказывать так расскажите это же интересно. Вот, например, мне интересно сушить. Ну, вот я живу в квартире, я ее срежу. Где мне ее сушить? Ну, можно ли ее, например, в сарае сушить зимой? Ну, если проветрить. Ну, если а он неотапливаемый? Можно сушить. У меня даже на короде, на вот там, в Купинске, пооставали пооставались работы, что на всю зиму они потемнели. Все, я их потом срезал, они нормальные, все были внутри. Единственное, уже семена замерзли. А так она выстояла, а. Все, все а как вот внутренность? Насколько надо вычищать ее? Просто почистил рукой ну, и это все? Это уже такая техническая работа. Не, ну, вот, например, если я хочу флягу, как вы говорите, там, или чашку, э, смотрите, или флягу сделать э, себе. Высушили, э, сорвали. Ага. Положили, чтобы она проветрила, подсохла. Потом ее отдаешь кипятком и начинаете счищать верхнюю пленку. Потом, если вы думаете делать флягу, вы делаете срез под пробку. Вскрываете, наливаете в нее кипяток и хорошенько все промываете. Потом, чтобы эти стеночки все постепенно выгрузились. Дальше вы насыпаете гальку, камушки, и начинаете с этой галькой работать. Вы руками тоже не, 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 сможете mm. Если вот в такой обстановке я специальные инструменты делаю, скрипки и потихоньку вычищаю туда. Ну, подготовить под, э, под светильник. А для чтобы было это под жидкость пить. <свечес> да, вот интересно это, да. Ну вот в данном случае вот идешь туда не попадешь. Сюда насыпались камни, закрывалось, и начинаешь колотить она постепенно все это выходит, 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 и у тебя получается чисто. Что самое интересное, уже когда ты потом высушил, уже пробуешь наливать, можно развести парафин, расплавить, заливаешь сюда и по теплому прогоняешь, и внутренние стенки защищаются пленкой тогда. Ну, а лучше воском тогда. Воском, да, и воском можно. Да получается защитная пленка. Она Но если не обрабатывать воском, все равно же можно вот после гальки, мозг, как вы говорите, там воду хранить и как его и молоко все это можно. Любую жидкость можно наливать. Угу. Я например, использовал чисто под вином. Ну вот то, что у вас было под вином, это без вощения же она была. Тогда она была без защиты, сейчас мы попробовали. Ага. Это просто сейчас же интернет есть сам сейчас методом эксперимента пробуешь, что получается, то используешь. Понравилось, видео дело, нет, значит, следующий вариант. Тебе все расскажут в интернете, что это такое? Ну так зачем нам интерес, интернет, если вы есть живой человек? Нам интересно это узнать у вас. Вот. Вы же с этим работаете, просто интересен ваш, ваш личный опыт. А вы вот э, только декоративно используете, но ну, я так поняла, что декоративно, и фляги делаете под вино. А вот там чаши, что-нибудь такое для, для чая, для еды, вот как из дерева, из этого не делали? Говоря, мне больше интересно. можно попробовать, угу. но я это не делаю. Можно, например, вот если вот она вот идет, она когда цельная, если сделать вот такой косой срез, получится, что у вас как половник, вот эта шурочка будет. Вот, можно. Ну, честно говоря, мне не хочется переводить на такие примитивные инструменты, когда можно сделать красоту. А какие инструменты нужно иметь, чтобы ну, использую бормашинку. Можно дремер, машинка мощная, а более тонкая работа. Вот, вот девчатам делают ногти там, бормашинка. На нее ставишь бур и начинаешь наносить рисунок по рисунку наносить. А скажите, а вы мастер-классы не проводите по лагинарям? Кстати, можно еще вот с тех, тех которые не настолько толстые, можно проводить мастер-класс по росписи сверху. Берешь кисти, начинаешь вместо того, чтобы резать, начинаешь рисовать. Дети с удовольствием это любят делать. Там у них то птички получается, то что-то там цветочки, они разрисовывают. Вот. Можно расписывать. Нет, вот просто люди, которые приходят в зол, они там спрашивают, а может ли, ну вот именно резьбу, но я так понимаю, что мы по резьбе можно не сможем, резьбу, можно, но для этого нужны инструменты, правильно? Ну во-первых лагинария нужна конкретная, которая под роспись пойдет, на нее нанести рисунок и не идти в дебри, там какой-то простенький рисунок сделать и попробовать вырезать, все можно. Mm -hmm. Тем более, я же говорю, вот это они есть, я с собой сейчас не взял. И есть же совсем маленькие, есть вот, вот, такие вот маленькие совсем. Чтобы... Бери на нас рисунок, вот как микрофон вы используете. <laughs> <laughs> а, увага на экран – это видео с инстаграма графика. Он э, работает в этим маникюрным... Э, вот э, это как, э, как раз был э, есть. Фрезер маникюрный. Можно маникюр сделать. Э, вот, ножка братья Займая месяц, да, Ну, это работа не сложная в данный момент, а вообще сложная работа, да. Например, я поработал, останавливаюсь, а опять появляется какая то идея. Я дальше продолжаю, поэтому я же не говорю, что я сел с утра до вечера, только с ней работаю. Ну, в общем, длительный процесс, чтобы делать одну работу. Ну, конечно, вот это, это шедеврально. Это, в данном случае не использовали еще никакие материалы. -то... Это тоже вагинария, вот, пожалуйста, срез один, срез другой, с трех работ сделана одна. Вот. Просто продумано Хотя можно было взять какую-то металлическую поставку, но все было неинтересно. Вот в данном случае вот тут парки Фельмена, это, где камни делали обрезку деревьев взял кусок коры обрезанной, который срезает пеньки и выбрасывают. И приспособил, сделал. Стал. О, вот вы мне еще интересно рассказывали про подсветку, что туда нужно лампа накаливания, да, чтобы да, красиво. сюда нужна лампочка очень, очень слабенькая, буквально 20-30 ватт, чтобы она дала рисунок. Вот эта да, здесь стоит галогенная, она не дает тот рисунок, хотя она очень дорогая лампочка. Вот простая лампочка, она намного эффективнее. Она, если подвести, выключить свет, она даст на стенку рисунок. Поэтому... В разных работах разные материалы используются. Попробовал сейчас особо здесь нету. Автомобильные лампочки через 12 вольт включают тот же самый эффект. Ну, И то есть, есть это должна быть лампа накаливания, да, вот теплая вот это. Правильно я же ну, понимаю? Да, да. Угу. В данном случае вот тут вот, 30-ваттная лампочка стоит. Вообще нужно даже 20-10 ватт. Ну, просто еще трудно Спасибо. Я свої п'ять кофій вставлю, щоб рекламу лагінарії свою составить. Я вирощувала цю рослину і всім пропоную хоч раз в житті Это Це така чудова рослина. Я засікала, вона в день виростає на 70 сантиметрів. Вона так, вона волого любить. Вона такі, в неї листячко бархатне, воно таке ніжне. А квіти вони такі білі, як лілеї, відкриваються. Оце відкрила в інтернеті, є таке чудове відео, щоб побачити. І вона ну це надзвичайно. От що, у кого є альтанка, там навкруги посадити, і вона оплете все. У мене, друзі. посадили и поехали Побеси, на два месяца Горы, там, старое дерево, оно все заплетает, она, я не знаю, я его не мерил, но метров восемь точно дает, больше, чем виноград. Но кажется, что это она получается, она заплетает, очень красиво, красивая получится. что ему даже для красоты посадить, и то. Спасибо большое. Да, Дякуємо Рафіку за цікаву розповідь. Через кілька хвилин, дуже швидко, бо вже на заставці є наші гості, на це, Харківський національний університет мистецтв імені Конфетляревського. вони підготували для нас. Не буде інтрига, щось неймовірно.